Здравствуйте, меня зовут Екатерина. Вы на канале «Хочу знать, как экономить», и я сегодня хочу вам рассказать об устройстве камина. Вот у меня новый камин. Из чего он состоит? Он состоит из кирпича желтого и коричневого цветов. Используем обычный кирпич полнотелый и кирпичи R60. Вот R60, они такие закругленные. Как ухаживать за самим кирпичом? У меня есть видео на канале, вы ее можете найти. Принцип такой же, как уход за печкой. А сегодня я вам хочу рассказать, как ухаживать за камином. Вот использована каминная вставка современная. И прежде чем затопить камин, нужно убрать вот золу. Зола нам еще пригодится, так как камин у нас на даче, у нас есть грядки. Соответственно, золу убираем следующим образом. Во-первых, вот эту золу вкладываем в ведро. Эта вставочка очень важна. Это в камине называется, как поддувало, да? То есть она нам очень нужна, чтобы она была у нас чистая. Соответственно, всю золу максимально мы убираем с помощью нехитрых приспособлений. Затопим наш камин. Камин у нас необычный. Камин у нас с редкой кладкой, которая называется зуб дракона. Вот этот зуб дракона выглядит таким образом. Она редкая, потому что сложно печнику было сделать вот такую красивое украшение интерьера камина, которое называется зуб дракона. Вот. Очень редкая, красивая и очень хорошо смотрится, и очень дорогая. Дальше. Как мы затапливаем? Итак, приступаем к топке нашего камина. Кладем 2 сухих полена. Между ними мнем бумагу. Мнем бумагу. Кора идеально подходит для растопки. Мы ее тоже так складываем. Щепа сухая. И еще одно полежка. Вот так вот. Значит, если кто-то подумал, что это заслонка, это не так. Камин устроен, дымоход камина устроен следующим образом. Кирпичная кладка, дальше вставлена вот такая в каминную вставку, вот она вот здесь, это на этом уровне проходит, вот такая труба диаметром 180 сантиметров, она должна соответствовать именно диаметру каминной вставки, соответственно вкладки точнее, да? Вот я использовала вот такой материал, он должен быть не менее 0,8 миллиметров. Вот кусочек трубы у меня остался, чтобы я вам как раз покажу. Вставлена труба и проходит в дымоход. Таким образом устроен дымоход. Соответственно, так, это мы откладываем. Соответственно, вот это бутафория, да, сделана для красоты. Осталась у меня от прежнего владельца, я решила ее оставить. Мне она нравится. Так, заслонка в камине, в каминной вставке. Вот. Прежде чем начать топить камин, нужно открыть вот эту заслонку. Вот это у нас под
раздувало, да? Мы его почистили. Вот. И вот оно открывается, закрывается. Мы его открываем, ну, в зависимости от того, как сильно вам нужен жар. Если вам нужен сильный жар, то открываем на полную. Если не очень сильный, то открываем на меньше. Но сначала, прежде чем затопить, конечно же, надо открыть на полную. Дальше берем спички, зажигалку, все что угодно. Открываем заслонку обязательно, да? И выдвигаем нашу бумагу в новом камине. Вставку в стекло, оно, естественно, огнеупорное. Его можно закрыть. Если вы любите запах дров и открываете, ну как, не закрываете эту вставку, ее тоже можно оставить открытой. Из комнаты выходить нельзя с точки зрения пожарной безопасности, потому что дрова, особенно березовые, очень сильно стреляют, да? Ну, соответственно, я не очень люблю, когда они стреляют, поэтому мы таким образом закрываем. Вот мы затопили с вами новый камин, мы за ним поухаживали. Еще мы немножечко удобрения для нашего огорода приобрели, очень хорошее, которое называется зола. Таким образом, мы затопили с вами вместе наш камин. От него уже исходит жар. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на обновление канала и ставьте лайк.